$50 килограмм. Недорогой бренд и неплохой. Это пицца какая-то неправильная. Такие вот здесь цены. Почти 10 евро. Ну, дороговато, да? Посмотрите, какая красота получается. Доброе утро, друзья! Сейчас буду ставить чайник, готовить завтрак уже. Уже все проснулись почти. Сейчас будем готовить завтрак. Потом поедем в магазин, сделаем небольшую закупочку. Приготовлю потом обед, ужин. Так что сегодня будет интересный видос. Как вы любите, с закупкой, с походами по магазинам. Хочу выбрать себе сковородку с нержавейки. Они вообще есть разного производителя там. И надо будет посмотреть вообще, что тут продается. Хочу себе выбрать что-то недорогое и посмотреть, насколько его хватит. Потому что, ну, все говорят, что типа эти сковородки, они вечные. Понятное дело, что там отличается от сплава, от качества сварки и так далее. То есть, чтобы они не расслаивались, потому что и такое бывает. Ну а так в целом посмотрим, сходим вместе. Вы мне потом посоветуете в комментариях, какими вы пользовались. Потому что я пользовался там ноунеймом еще давным-давно, когда на танкере работал. Кстати, друзья, наткнулся в Инстаграме на страничку, которые делают вот такие вот, смотрите, замечательные корзинки. Это вроде кашпо называется. Слушайте, ну прикольно так смотрится. Посмотрите. Класс. Под фрукты, под салфетница, можно под горячее использовать. Там еще есть барный столик, что-то типа пуфика, тоже такой столик небольшой. Оно так очень стильно смотрится, в любой декор подходит. Я тут оставлю картинки с Инстаграма, так что если хотите, ссылка в описании. Заходите, заказывайте. Ну вот эта тема мне, конечно, очень нравится, тем более ручная работа. И доставка делают в Одессе, поэтому я думаю, что могут доставить в любой город Украины. Я буду доставать уже продукты и готовить завтрак. Сегодня у нас на завтрак интересное блюдо. Это будет такой, как пицца на сковородке с тортильи. Видел в ТикТоке этот рецепт. Давайте его попробуем приготовить. Достаю продукты и погнали. Так, в принципе, все ингредиенты готовы. Нам понадобится вареная колбаса, сосиски, ветчина, все что угодно. Что вам больше всего нравится. Сыр. Тоже берите любой, у меня гауда, но берите любой, который жирный. Чем жирнее, тем лучше он плавится. И соус какой-то. То есть у меня будет барбекю. Вы можете взять там обычный кетчуп. Не имеет значения. Смотрите, нам надо подготовить все ингредиенты для начала. Берем сыр. Нам надо отрезать небольшие такие брусочки. И также часть сыра натереть на терке. Так. Значит, надо попробовать такие вот небольшие брусочки нарезать. Я думаю, что они успеют расплавиться. Я еще не готовил эту пиццу ни разу. Как раз вместе с вами проверим. Вот такие вот небольшие брусочки. И сыр. Так. Натереть мы его успеем. Колбаску, сосиску точнее, тоже нарезаем на такие треугольнички. Можно на квадратики, на колечки. Как вам больше нравится визуально. То есть тут вообще не принципиально. Все, накромсали, нарубали. Теперь будем собирать. Берем тортилью. Так, надеюсь, что вы меня хорошо видите. Что там? Подглядывает, ходит. Так, да, видно, да? Да.
чуть-чуть еще опущу вас, вот так. Смотрите, нам надо еще зубочистки, ими мы будем закалывать. Ставим кусочек сыра, вот так вот заворачиваем, раз, два. Закололи, чтобы он не раскрывался. Разворачиваем. И так же само с каждой стороны. Не, на 2 это сильно. Вот так, на 1,5. Раз. 2. Вот так. Короче, у нас должен получиться квадратик. В этом нет ничего такого сложного. Так, это я сделаю Тёме без соуса. Соус, особенно барбекю, точно не любит. Так, вот такая вот штука у нас получается. Сейчас тут немножко раскрывается. Как бы ее так закрутить? Смотрите, раскрылась. Это не так уж и просто. Такая штука получается. Теперь эту будем делать без соуса. Ставим сковородку. Включаем на небольшую температуру, чтобы оно все не сгорело преждевременно. Немного маслечка сюда капнем. Разогревается. Можем уже в целом закидывать. Вот так вот сюда. Натираем сыра. Так. Часть сыра на низ. Так вот распределяем. Колбаску, сосиску, ветчину, все что угодно. Вот так вот сюда. И оставшийся сыр наверх. Сюда у нас было сырное. Класс. Все, закрываем крышкой. И до полного расплавления сыра. Ничего сложного. Приготовиться как раз покажу следующий вариант, который можно будет сделать. И пока делаю еще тост с авокадо. Но он уже, да, этот уже все. Достал. Купил авокадо, чтобы приготовить тосты, масло с авокадо. И поставил его в тумбу и забыл за него. Вот, и он уже перезрел. Вот этот более не менее вроде как. Поэтому надо за ними прям смотреть. Не, к сожалению, это тоже уже все. Да, и такое бывает. Ну ничего, сегодня поедем в магазин. Думаю, что получится взять хороший свеженький авокадо. Сегодня будет куриный супчик. Мы его все обожаем, поэтому я его очень часто готовлю. Курица у меня есть, а на ужин будет пастуший пирог с говядиной. Его обычно с бараниной готовят, но это такое специфическое мясо, поэтому я его приготовлю с говядиной. Это по сути пирог с гуляша и сверху с картофельным пюре. Ну, как я обычно его готовлю. Я просто покажу, как я его обычно готовлю. Очень вкусно, я его в рейсе готовил частенько, тоже всем нравилось. Поэтому хочу и вам показать. Вы, кстати, уже готовитесь к Новому году. Жена купила такие вот пластиковые конфетки. На елочку вешать будем. Надо будет посмотреть, может, есть там что-то еще по декору уже появилось в магазине или нет. Поедем в этот торговый большой магазин Сельгрос. И там будем выбирать. Оно уже шкварчит, жарится. Ну что, давайте ждем. Не буду томить вас ожиданием, своими разговорами, так что переключаемся уже, когда она будет готова. Мы потом вместе Да, что будем готовить? Ну, не знаю. Иди сюда, не хочешь поздороваться? Я тебе завтрак готовлю. Всем привет. Смотри, что там готовится. Видел? Пицца на сковородке. Смотри. Мы скоро покажем яйцо. Смотри. Да подожди. Мы скоро покажем яйцо. Блинчиков новых из другого рецепта. Блинчиков?
Или то, что мама хотела? Нет, я Булочки. говорю блинчики другого рецепта. А, ничего, себе, новый рецепт блинчиков есть. Да, я давно с мамой делал блины с водой. Да, Ничего себе, это вместо молока, да? ну и с молоком. Так были обычные блины. Хм, понятно. Что, мы в магазин сегодня поедем? Ну да. Ну, хорошо. Все, иди, сейчас я принесу завтрак. Да. И это пицца какая-то неправильная. Надо сделать ее круглой вообще-то. Но это квадратная пицца, почему она неправильная? Потому что надо круглую делать, а не квадратную. Ну, извините. Так, друзья, уже приготовилась пицца. Она уже неправильная пицца. Потому что... Потому что надо круглую делать. Да я понял уже. Потому что надо было круглую делать. Так, давайте. Опа. Вынимаем зубочистки. Смотрите. Смотри, класс, да? Сыр расплавился. Тут все мягенькое. Ну, выглядит обалденно. Слушайте, оригинально, не сгорело? Нет, подрумянилось, смотрите. Так, давайте пока отложим, чтобы остывало. И приготовим следующую. Уже для нас я сделаю, знаете, какую? Сейчас покажу. Я добавлю барбекю соус. Сюда пока поставлю на сковородку. И он раскручивается. Вот как они так защипливали, что оно не раскручивалось у них. Сыр. Сюда колбаску. Еще сыр. И одно яичко. Все, ставим на минимальную температуру опять. Ну, тут реально на минимальную, потому что подгорает. Закрываем крышку и ждем, пока отнесу Артему, пусть попробует. И как тебе? Вкусно. Как пицца? Угу. Или еще вкуснее? Ну, на вкус как лаваш с сосиской. Ну, это и есть лаваш с сосисками. Ну, вот такая вот ленивая пицца на сковородке. Мясное название. Ну. И не вырос. И чтобы вы понимали, чтобы Артем покушал эту пиццу, хотя бы попробовал, она должна быть круглая. И ее пришлось вырезать. С квадратиков делать кружочки. Вот такие вот. У нас пошел этап. Ну, потому что у нас будет челлендж круглая, квадратная и круглая еда. Только с Настей будем. Да, Я буду идти круглую. хорошо. Да, у нас пошел этап такой круглой еды. Он ест сейчас только круглую еду. То есть все должно быть круглое. Только круглую. Да, только круглую. Вот, а кусочки папе. Да? Который обрезал. Тебе поменьше, а мне побольше. Да. Держи тарелку и кушай, я подниму. На. Держи крепко, иди кушай. Приятного аппетита. Спасибо. И тебе приятного аппетита. Спасибо, Тёмочка. Мама. Так, сейчас доготовится уже и покажу. Так, все готово. Оп. Тут, смотрите, в чем нюанс. Когда будете готовить с яичницей, она не успевает пропариться, а снизу уже начинает подгорать. Поэтому я выключил газ и добавил немножко воды, чтобы она пропарилась. Это все под крышкой. Так что тут этот момент нужно учитывать. Будем пробовать. Убираем зубочистки. Как бы ее так разрезать. Ну, смотрите, ну красота. Красота. Выглядит интересно. Вот, желточек себе жиденький. Смотрите, ну красота же. Вот такие пиццы можно, конечно, делать на завтрак.
Он малый прибежал, говорит, спасибо, было очень вкусно. Вот, поэтому рецепт, я думаю, имеет место быть. Разные начинки, ну, только уже готовые продукты, по сути, потому что быстро сгорает и не успевает доготавливаться. Тебе понравилась пицца? Да. Вкусная? Будем готовить еще? Только другого рецепта. Другого рецепта с другой начинкой? Надо купить и колбаску. Другую колбаску еще возьмем? Новую попробуем, да? Только Круглые. полисы. Все, понял. Такие, как маленькие солями, чтобы были, да? Да. Главное, чтобы круглая колбаска была. Все, друзья. Сейчас сделаю еще вот этот отдам жене, сделаю себе еще. И позавтракаем. И будем выезжать в магазин, делать закупку. Так что не переключайтесь. Не забывайте про чаек, кофеек и вкусняшки. И погнали вместе с нами. Все, мы погнали в магазин. Мы погнали в магазин. Все, погнали. Все, мы приехали. Погнали на закупку. Да, Тём? Погнали. Погнали. Держись. Ну да, все, погнали. У меня что-то какой-то трабл, второй раз уже не подключается микрофон. Погнали. Пока мы что делаем, мы гоним. Вот, смотрите, уже какое количество новогодних всяких подарков, украшений. Давайте быстренько предновогоднего настроения вам в ленту. Смотрите, всякие штуки. Нету? Почему? Так посмотри. Снега? Ну, так снега может и не быть вообще. Но все равно. Сейчас вот с мамой будешь делать новогодние игрушки. И будет настроение сразу. Будет, будет. Не будет. Смотри, какие елочки маленькие. Видел? А вон дождик какой. Забыл. О, забыл за тебя. Папа, папа. Смотри, какая шапка. О, прикольная, слушай. Это вся ерунда. Вся посыпалась на него. Да просто я сказал. Так, что там еще есть? Нет, шапки прикольные. Сколько это? 5 евро. Да, вот эти большие только прикольные. Маленькие прям так себе. Да, все, разобрался. Это не подключалось из-за чехла, из-за этого кейса металлического. Там контакты прилегают не до конца, поэтому так происходит иногда, когда в движении, особенно камера. Так, вот уже подходим к сковородкам. Вон там профессиональное оборудование. Погнали посмотрим, что тут есть и почем. Ну, слушайте, дороговато. Вон 40 евро, 50 евро. И она вот вообще тонюсенькая. 16 евро. 26. Какую? Покажи. Прикольно, но это больше для подачи. Это для готовки в духовке. Ну да, порционно, чтобы выдавать. Ты же на семью не наготовишь. Ну, а вдруг На диету все сядут, да. Ну, вот это огромное сильно. Блин, вот такого плана. Вот Хенди это вроде дешевый бренд. Точнее, не дешевый, а недорогой бренд. И неплохой. Но она тоже вот тоненькая здесь. Ну, сколько вот такая стоит? Тут не указано. Ладно, это... Вот это поменьше. Вот такую бы взять, смотри, Василис. Тебе было бы удобнее такой работать? Тяжелая? очень длинная.
Ну, надо подумать еще. О, друзья, пинцет. Нашел наконец-то. Вот такой вот я искал. Только поменьше, конечно, но это тоже сойдет. Тоже от Хенди. А этот маленький и неудобный. Надо вот такого плана, только маленький. Возьму себе такой. Что тут еще есть интересного? Щипцы. Всякие ложечки. Чистилки. Ананасочистилки, лопатки. Блин, надо подумать, короче, насчет этой сковородки Хенди. Просто сколько это выходит? 16 евро. В целом это дешевле, например, чем тефалевская. Короче, давайте не будем гадать. Я ее просто возьму и проверю. И все. Так что поддержите лайком, если интересна вообще судьба этой сковородки. С вас лайк, с меня обзор. И расскажу свое мнение, когда попользуюсь. Стоит ли вообще оно того или нет. Ну, потому что, смотрите, тут, например, есть... это самое дешевое, получается. Потому что остальные, вот это еще тоньше. Вообще звук. Эти хоть... Но это потолще, чем это. Это вообще тоненько-тоненько, как фольга. И вот, смотрите, видно, да, этот цветение, да, и этот цветение от Хенди. Ну, короче, я ее частенько встречал, эту фирму. Надеюсь, что она не подведет. Блин, смотрите, какая посуда. Вот. Посуда — это чисто моя слабость. Эти вот пиалочки, тарелочки необычной формы, да, такие нестандартные. Класс. Для подачи самое оно. Где это все хранить? Тем более не на съемную квартиру это все покупать. К себе домой еще да. То есть где-то положил себе, пусть лежит на потом, скажем так. Так что так. Погнали дальше. Ну вот цены на Тефаль. Смотрите. 40 евро, 36 евро, 35 евро, 50 евро. Индукция для всех комфорок, антипригарное покрытие, бла-бла-бла. Да, но оно облазит. То есть, если учитывать, что она не навсегда, а нержавейка навсегда, то лучше, конечно, нержавейку взять. Даже если она, допустим, ручка отломается, то ее можно использовать как, ну, типа, кастрюльку под запекание в духовке. Вот. Короче, проверим, друзья, проверим. Так, вон, смотрите. Тендерлоин $50 килограмм. Антрикот $20 килограмм. Надо думать сейчас, что буду брать. Мне все равно для тушения. Все огромные куски такие. Взял спинку. Хороший такой кусочек, цельный. Его можно будет потом разрезать на части и заморозить. За почти 10 евро. Ну, дороговато, да? У нас сколько стоит говядина? Не помнишь? 100 лет дома назад. Ну да. Ну ладно. Напишите, сколько у вас стоит говядина. Тут вот спинка почти 10 евро. Так, погнали дальше по списку. Погнали. Сейчас в отделе с сырами, моцарелла. Такие вот здесь цены. Вот еще сыры.
Вот цены на яйца. $15 штук. Где-то 2,20 евро за десяток. Плюс-минус. Есть дороже. Но в целом около 2 евро десяток. Йогурты, молоко, помазушки всякие, бурата. Вкусная, кстати, вот это вот. Вот этого бренда. Моцарелла в шариках. Вот так вот. Так, погнали за овощами. Веди, Василис. Надо картошку взять, микс салата. Что тут по ценам? Сейчас глянем. Картошка. 2 евро. 1,5 евро. Но это неплохая, смотри. Давай розовый. Правда, тут зеленая наполовину. Что? Розовый. Давай. Ну, мелкая. Так, что нам еще надо? Помидорки у нас есть. Одну Да. сходим на... Микс салата. Микс. Это большой. Какой-то маленький. Это ты возьми как раз. Все. Грибочки вкусные, разные. Ух ты, смотрите, зеленушка. Зайка, на. Это тебе. Кинзы. Ах, ё-моё, чуть не упал. Что тут еще есть такого? А. Так, один авокадо за 6,50. Дороговато, конечно. Обычно они по евро. Ага. Вот хочется вот этой вот помазушки, как дома, с икрой мойвы. Знаете, там такая намазка на хлеб. Но, блин, вот здесь вот пробовали, вот это вот вообще гадость редкостная. И уже как-то не хочется что-то другое пробовать. Что зря выкинуть деньги просто. Ну, тут пишется, что типа топ продаж. Ну, вот непонятно. А еще вот скумбрия. Ну, это горячего копчения. Какая-то она мягкая. Не знаю. И тут еще, блин, целая упаковка его продают. С крабом. С хеком. Блин, взять попробовать. Зай. Такую, может, возьмем? Ну, 6. Не знаю. Давай такую возьмем. Тут только 4 штуки. Ладно, попробуем. Надеюсь, что это будет нормально. Ну, все. Почти. Все, завершаем нашу покупку походом через детский ряд. И погнали на кассу уже. Все покупать, уже все загрузили.
все купили, выбрали точнее. Все выбрали, погнали. Стойте, стойте. Что там? Я просто увидела это яйцо, и мне интересно, какая тут игрушка будет следующая. Можно сядь? Ну, На Новый год, если хочешь, тебе Дед Мороз принесет. Вот, 3 пакета. Где-то около 100 евро вышло за все. Это со сковородкой. Там я еще взял форму. Тесто слоеное для последующих обзоров. Кстати, будут обзоры и проверки рецептов с TikTok. Так что не забывайте подписываться и ставить колокольчик, чтобы не пропустить уведомления о новых выпусках. Все, погнали уже ехать и готовить обед. Уже пора кушать, да, Зай? Мы сейчас будем супчик готовить. Мы уже приехали, погода, конечно, кошмар, да? Что? а я думала, что мы будем... Это что-то интересное. А что, суп не интересно? Как-то не так интересно. Ну, зайчик, его надо приготовить. Сейчас я поставлю, помою курицу. До этого уже покупали в Лидле. И закину вариться на суп. И пока оно будет вариться, распакуем, что мы там купили. Так, сейчас наберу воды с фильтра. Процесс, конечно, не быстрый. Пока она набирается, давайте распакуем, что мы купили. Так. Сковородочка. Будем ее тестировать сегодня как раз. Надо снять все наклейки. Так, взяли бумажные полотенца. Я взял формочку, в которой буду запекать этот пастуший пирог, Shepherd Pie. Она обошлась в 4 евро. Вот. Ну такая тоненькая, конечно, но небольшая, как раз на троих нам хватит. Пинцетик. Молока взял. Йогуртов разных, булочек. Пахучку. Кинза. Так, это на салат на сейчас. Масло взяли. Сливочное. Всякие шоколадки. Как же без них? И еще ягодки. И еще йогурты. Такие йогурты прикольные с всякими посыпушками, с хлопушками. Так, мандаринки. Также салат тоже на сейчас. Взяли такой творог попробовать. Такой вот. Первый раз такой берем. Хлеб еще. Картофана. Такую мясную нарезку. Что у меня на бутерброды. И вот эту вот штуку как раз ее сейчас надо будет попробовать. Говядину. Я взял слоеное тесто. Да, я уже говорил на проверку рецептов из ТикТока. Мы видео честно и будем готовить. Конечно, как скажешь. Выбери видео. И я устала. Я понял, что ты суп не хочешь готовить, тебе не нравится. Будем готовить то, что тебе понравится. Выбери рецепт и обязательно приготовим его вместе. Такие вот оливки взял. Васька, идем, иди сюда, попробуем эту намазку. А? Если невкусная, то это плохо. Я только с хлебом. Вот такая. Ну, конечно, вот тостик как раз Нет, я остался. хочу тот свой хлеб.
жирным пахнет. Ну да. Ну давай. Ну это очень дешевая. Ну, она не такая. Ну, она не очень плохая, но не то, что я хотела. Угу. Ну, и не Это знаю, чисто сюда. как масло с приправой рыбной. Папа, а почему Больше как сливка. Да. готовить будет, а не интересное что-то? Потому что нам надо пообедать супчиком. Тёма. А, Забыл? по вкусу она неплохая, потому что вот ту, которую мы брали, она прям ужаснейшая. Вот чисто как будто все перемололи вместе с кишками в эту рыбу. И на вкус было прям ужасно. Это неплохая на вкус, она не такая насыщенно рыбная. И да, она какая-то такая не как даже масло, а как сметана, да? Васька, как сметана больше. В целом брать можно. Непонятно, тут написано. Заедать. Ну, тут типа икра краба 8% только. Папа, дай Сейчас мне переведу. Икра краба — это икра карпа. Там краб, а не крабы. Тут не крабы, а краб. На румынском это карп. А я что-то увидел, что кра, значит краб. В составе подсолнечное масло, загустители, ароматизаторы, соль, консерванты, подкислители и все. То есть усилители вкуса, растительное масло. Да, подсолнечное, да, оно как майонез. Подсолнечное масло, икра, загустители и приправы, и все. Ну, в целом нормально. На перекус пойдет. То есть консервантов тут никаких нету, ни Е500, ни Е34 там и короче и так далее. Поэтому я думаю, что имеет место быть. Реально, как майонез с икрой. Все, ставим вариться. Сейчас пока это все разложу по местам. Включил уже конфорку. Воду налил. И сейчас буду подготавливать овощи. Сковородку помыл. И буду делать с зажаркой суп. Как раз проверим данную сковородочку. Ну, в принципе, смотрите, удобный размер. Сколько тут? 25 сантиметров, да? Такая, прям вот компактненькая. Длинная ручка. Я думаю, что ей будет удобно работать. Но это все мы проверим. Блин, нет нормальной соли. Вот это вот солонки солить, это, конечно, с ума сойти можно. Это вот крошить в эту крышечку. С крышечки солить, чтобы было видно, сколько ты туда насыпал. Да, забыли соль купить, кстати. Васька, мы соль забыли. Лаврушка есть у нас? Да, пожалуйста. Соль, перец сразу закидываю. Лаврушку сейчас закину. Под крышечкой. Пусть себе булька сейчас закипит. Я чуть-чуть убавлю температуру. И буду снимать шум по чуть-чуть. Вот эту вот пену. Так, снимаем шум. Эту всю ненужную пенку. И на среднем огне пусть себе дальше булькает. Можно сделать пока зажарочку, как раз проверим сковородку. Нарезаем лучок. О, злой лук. Так, что мы делаем со сковородкой? Ее надо сначала раскалить. Вообще на этих сковородках надо по такой технологии жарить. То есть вы ее раскалили, дымок пошел, выключили, дали ей чуть-чуть остыть, добавили масло и все, можем жарить. Потому что если будете жарить на холодной, как на тефлоне, например, да, на антипригарном, то она сразу же пригорит. Поэтому чуть-чуть дымок пошел, то есть она должна хорошо разогреться. И в первый раз ее обязательно надо прокалить, а потом уже можно нормально пользоваться. Посмотрим, как себя это поведет. Как-никак почти $20. Да, сколько? 80 лей? 17,80, да. Ну вот, трещит. Ждем. Так, пока она разогревается, уже вся трещит. Я нарежу быстренько картофанчик такими небольшими кубиками, чтобы было удобней
Есть. Так, она уже хорошо разогрелась. Видно, идет такой небольшой пар. Вроде ее не повело. На конфорке держится ровно. То есть конфорка сама по себе такая. Так, давайте проверим. Да, видим, что капельки воды бегают, скатываются в шарики. Это значит, что она достаточно разогрелась. Теперь мы ее выключаем. Все, пусть немножко остынет, чтобы не сгорело масло, которое мы добавим, и затем не сгорел лук. Все, 2 минуты она постояла буквально, даже меньше. Чуть маслечко. Масло как раз быстренько расходится. Сковородка у нас разогретая. Все, добавляем лучок. Аккуратненько. Сразу мешаем его. И все. Все жарится. Все парится. Смотрите. Красота. Можно еще маслечко добавить немножко. Все, температура уже падает, поэтому все, включаем и жарим. Какова красота! Все, и жарим. Подрумянится, закину морковку. Покипит суп где-то минут 30. Закину картошку. И можно будет через минут 5 закидывать уже зажарочку. Еще 5 минут. И все, можно заправлять. До вкуса доводить и снимать. Извините, пожалуйста. Хорошо, буду тише говорить. Я тебе кушать вообще-то готовлю. Добрый вечер. Все, смотрите, хорошо подзолотился лучок. Можно добавлять морковку. Слушайте, пока очень даже. Но это пока. Дальше будет видно. Так, смотрите. Подрумянилась уже морковочка. Пол чесночка. Где-то 2 зубчика. Меленько-меленько. Есть. И сюда его. Бац. Чистое здоровье. Все. Можно выключать. Пусть ждет своего времени. Так, воду с картошки сливаем. Добавляем картофанчик. Отлично. Через 5 минут добавим зажарочку. Теперь можно добавлять зажарочку. Сливочное масло в ней как раз еще увеличит наш вкус супа. Будет еще вкуснее, поверьте мне. Смотрите, а к сковородке ничего не прилипло. Чистая сковородка. Так что... Ой, запах, чесночок пошел. Да вы шо. Все, сейчас буквально 5 минут еще покипит. И время я отсчитываю после закипания. То есть закинул картошку, закипело 10 минут всего. Через 5 минут добавил вот зажарку. Сейчас еще 5 минут покипит, и все. Потом можно будет выключать и оставлять, пусть настаивается. Но мы ждать не будем. Будем сразу пробовать. Уже обедать пора. Пока оно закипает, давайте подготовим салатик. Берем помидорки черри. У меня они как раз разноцветные, красивые. Хорошенько их помыли. Добавляем микс салата. Половинку где-то, даже меньше добавлю. Он уже мытый, поэтому все в порядке. Да, половинку как раз. Помидорки нарезаем напополам. Есть. Берем авокадо. Вроде по виду свежий.
Сейчас мы это узнаем. Ух, класс. Ему бы, конечно, еще чуть полежать, но рисковать не будем. Так, на кубике он уже как раз мягенький, но еще не в пасту. Так, рисуем тут сеточку. Отлично, вот этот кусочек с косточки уберем. И вот так вот ложечкой элементарненько достаем все. И высыпаем в тарелку. Так. Кукурузка. Блин, суп так пахнет, обалдеть просто. Уже закипел, сейчас чуть-чуть меньше убавлю. Кукурузки. 2 столовые ложки с горочкой. И пару кубиков феты. Так. Среднесоленая, поэтому солить не буду. Она не пресная, она даст как раз соли достаточно. Чуть-чуть оливкового масла. Прям так, капелюсечку, чтобы сдобрить. Оп. И перемешиваем. Смотрите, какой красивый салатик получается. Да? Так, супчик почти готов. Надо попробовать. Что там у нас по соли? Так, соли маловато. Поэтому сейчас буду досаливать. Но вкус насыщенный, вкусный. Так что досаливаю и насыпаем. Сейчас снимаю тебя. Что ты снимаешь? Как я готовлю? Да, за кадром? Как это все происходит? Да. У меня вот растет оператор личный. Да, Тём, будешь меня снимать теперь? Да, только в комнате буду смотреть мультик. А, смотреть мультик и снимать очень удобно. Все, насыпаем. Блин, цвет такой класс. Чистое здоровье. Как раз в такую холодную погоду самое то. Курочку отдельно сейчас достану. Вот такой вот супчик. Пахнет безумно просто. Под салатик. На десерт сейчас помоем ягодки. Так что вот. Так что приятного аппетита и нам, и вам. С вами мы увидимся на ужине. Не забывайте, будем готовить пастуший пирог. Зайка, давай кушать. Ну что, настало время ужина. Значит, будем готовить шепард пай, он же пастуший пирог. Сейчас достаем говядинку, нашу вкусную. В первую очередь ее промываем. Ну, слушайте, хорошо зачищенная, достаточно от лишних всяких пленок, волокон. Красивая. Так, берем бумажное полотенце, ее обсушим. Я, очевидно, не со всей буду готовить. Буду готовить с небольшого кусочка, потому что все это за раз будет прям дофига. Все, я возьму вот этот крайний кусочек, а остальное буду использовать для других целей, для других блюд. Так, вот такой небольшой кусок вполне будет достаточно. Так, это все закручиваю в пленку и на потом. Да, тут, конечно, жилы жесткие, но когда их растушить, это такая вкуснятина. Да, она прям посередине, то есть его только для тушения. Ничего, сделаем.
Потом еще вкусный гуляшек, жаркое можно будет сделать, почему бы и нет. Все, с этим кусочком поступаем следующим образом. Нам надо его нарезать на такие небольшие кубики, которые мы будем тушить. Сначала обжарим на сковородке, дабы задать колер, дать цвету, румяную корочку. А затем уже, чтобы оно тушилось у нас. Так, сейчас быстренько включу еще. Пусть нагревается сковородочка. Слушайте, ну вот по первому впечатлению очень даже неплохо показала себя пока что. Как она будет в дальнейшем, не знаю, но надеюсь, что прослужит долго. Но в целом, что я понял, что она должна быть, она не должна быть тонкой, вот так. То есть тонкие края, во-первых, их может повести, то есть она у вас будет кривая. Во-вторых, если брать прям максимально дешевую, то зачастую у них плохой сплав, плохая пайка, и отваливаются и ручки, и расслаивается дно. Вот это вот толстое дно, оно там вроде с нескольких слоев состоит, оно расслаивается. Вот, получается вообще фигня. В этом, да, есть такой нюанс небольшой. Так, луковицу заранее сейчас быренько почистим. И все, в мясо я больше, думаю, ничего не буду. Хотя не, морковку еще добавлю. Да, протушу с луком и морковкой. Еще нам понадобится, ну, немножко воды, чтобы запустить этот процесс тушения, так как в мясе не так уж и много будет жидкости, которая позволит ему долго тушиться, так как оно жесткое. Воды нам придется добавить. Маслечка немного. Вот так вот. Уже горит. Добавляем сюда говядинку. Так, выключу пока плиту, разровняю. Все, и не трогаю. Плиту обратно сейчас включу. Все, мешать не надо сразу, особенно на таких сковородках. Оно, ну, будет пригорать. Оно должно схватиться, взяться корочкой, а потом уже можно перемешивать. Сейчас все покажу. Если вы сразу начнете мешать, то понятное дело, что оно еще не схватилось. Оно сразу, конечно же, пригорит. Оно должно вот прижариться, подрумяниться. Оно само отходит, поэтому не переживайте. Так. Добавляем чуть-чуть больше температуры, потому что слышим, что процесс жарки останавливается. И все, еще даже. Вот на средний. Видим, да? Я сейчас просто его потрусил, и мясо ни один кусочек не пригорел. Поэтому как-то так пользоваться нужно этими сковородками, чтобы ничего не пригорало, и они, по сути, долго вам служили, и было комфортно ими пользоваться. А в остальном на холодную не рекомендую, потому что все будет пригорать, это вас будет бесить, это потом будет тяжело отмыть. Вот. А так, если, допустим, какие-то нагары есть, то либо замочили, пусть постоит, либо кипяточку налили, оно побурлило, слили и быстренько на горячую начали ее мыть. Но не холодной водой, а горячей. Ну, потому что так же самое, как и с тефлоном, если вы горячую сковородку опустите в холодную воду, тефлон у вас весь потрескается. И сковородка уже придет в негодность. Поэтому температура, вот перепад температуры лучше не делать для сковородок. Ну и вообще для кухонной техники. Утвари. Больше газу. Уже влага начинает выпариваться. Надо, чтобы оно поджаривалось. Лучок пока нарезаем. Я срезаю от жопки и нарежу его на такие небольшие кубики.
Он у нас тоже растушится, поэтому добавляем его сразу. Сейчас подрумянится и добавим. Так, корочка уже начала образовываться небольшая. Можно добавлять лучок. И подготовлю морковку. Пусть она у нас стоит пока. Потом ее нарежу. И буду ее добавлять, когда... Ух, ё-моё, что произошло. Буду ее добавлять чуть-чуть попозже. Сейчас она для начала все подрумянится. Лучок уже подрумянивается, поэтому можно добавить морковку, которую буду нарезать тоже достаточно такими крупными треугольниками. Ну, по сути, размером, как говядина, которую мы нарезали. Как-то так. И сюда. Не знаю, я люблю вот так делать. Она растушится все, оно будет все мягенькое такое. Это будет прям приятнее кушать, но с такой, с небольшой структурой. Все, еще буквально минуту-две обжариваем. И можно будет добавлять воды. Так, теперь нам надо посолить, поперчить. Буквально 2 щепотки. Видим, что хорошо подрумянилось. Смотрите. Корочка какая. Теперь добавляем сюда водицы. Чтобы не покрывало до конца. Все, посмотрим по ситуации, сколько оно будет томиться. Сейчас оно закипит на минимальную температуру и пусть себе тушится, варится где-то минут 40, я думаю, минимум. Потому что мясо жесткое, оно должно растушиться хорошенько. Вот, и затем покажу уже, что дальше будем делать. Так, поставил вариться картофель, почистил, нарезал, он уже закипел. Как только сварится, буду делать пюрешку. И вам это обязательно покажу. Но процесс нарезки, чистки, я думаю, не стал показывать. Смотрите, здесь говядина у нас почти размягчилась. Поэтому еще буквально минут 5 как раз картофель уже сварится. Добавим томатную пасту. И доведем это все до вкуса. Еще надо будет немножко загустить это все дело мукой, чтобы соус был гуще, чтобы он был плотнее. Пирог сам был плотнее, поэтому не переключайтесь. Сейчас все будем доводить до вкуса. Пюрешку можно выключать. Сюда мы переставляем говядину. Ароматы шикарные просто. Смотрите. Так, минимальная температура, чесночок. Вот так вот, раз, два, три. Смотрите, достаточно долго, где-то 50 минут оно томилось. Тут, понимаете, я вам показываю, то есть с того, что есть. Но вы, конечно же, если хотите приготовить что-то быстро, используйте фарш говяжий. Получится моментально быстро. Просто обжаривайте сначала овощи, морковку, лук, затем добавляете фарш, доводите до цвета и дальше все по инструкции. Я добавляю томатной пасты. Здесь будет где-то так вот, пол столовой ложки. Вполне достаточно. Чуть больше температуры добавим. Так, отлично.
Теперь берем белое вино, чуть-чуть добавляем. Тоже оно должно все протушиться, алкоголь выпарится, но будет насыщенный вкус, придаст аромата, улучшит. Поэтому можете пробовать. Так, все, пусть побулькает еще 5 минут. Я сейчас добавлю еще чуть-чуть сахарку. Сейчас это все дело попробую. Обалденно, обалденно. Сейчас еще вино выпарится. Будет просто песня. Так, оставляем это пока в покое. Здесь лишнюю воду мы сливаем. Так, слегка подмяли. Добавляем сюда немного молочка. Оно не должно быть сильно жиденькое. То есть тут смотрите, чтобы не переборщили. Сливочного масла обязательно. Это все дело переминаем. И включаем уже духовку на 180 градусов. Пусть пока разогревается. Здесь у меня 3-4 средние картофеля, где-то чуть меньше, чем кулак. Но тут такое дело, то есть картошечку можно потом и выработать, если получится больше. Картофельники, например, приготовить. Чуть-чуть подсолить. Теперь яйцо. Одно яйцо. И быстренько перемешиваем. Оно сделает немного гуще пюре. Получится румяная корочка. Так, теперь сюда добавляю немножко розмарина. У меня тут смесь розмарин, тимьян. Аромат уже просто невероятный. Просто невероятный. И муки. Буквально столовую ложку, не больше. Вот так. Все, перемешиваем. И выключаем. Посмотрите, какая красота получается. Соус загустел. Блин, вообще просто невероятный аромат. Сейчас попробую, чтобы наверняка, может, еще надо что-то добавить. Потому что оно должно быть доведено до вкуса. Еще надо посолить. Песня. Теперь смотрите, что я делаю. Это я сейчас перемешаю. Так. Пока оставляем. Сюда берем сыр. У меня гауда. Можете брать пармезан, моцареллу. По сути, какой у вас дома есть. Тут как бы лучше, ну, в классическом берется пармезан. Пармезан. Натираем его сюда на мелкой терочке. Такую хорошую жменьку. Вмешиваем его. Такое получается уже тягучее пюре. Надо его попробовать теперь. Блин. Обожаю. Собираем. Берем формочку. Сюда насыпаем наше мясо с соусом. Так вот его разравниваем. Берем пюрешечку. И вот так вот аккуратненько ее пока раскладываем. Сейчас мы будем формировать шапочку.
Разминаем. Так, формируем вот такую вот шапочку. Как раз получилось. Берем вилочку. И вот так вот рисуем вот такие вот полосочки, чтобы получилось такие хрустящие штучки, хрустящие кусочки. И было красивенько. Песня. Вот такая красота. Видим, да, получается. В духовку 180 градусов 20 минут, 20-25 минут. Тут смотрите по корочке. Самое главное, это соус должен хорошо прогреться. И все должно подрумяниться. Полетели. Ждем. Друзья, посмотрите, какая красота получилась. Подрумянилась. Смотрите, а? Прелесть. Корочку, о. Слышно, да? Сейчас немножко подостынет и будем пробовать. Ну что, приступим, друзья. Так. Блин, так корочка подрумянилась, слушайте. Класс. Оп, смотрите. Какая красота. Ну что, давайте попробуем наш сегодняшний ужин. Мяско нежнейшее. Картошечка пропиталась соусом. Блин, горячее еще. Обалденно вкусное. Друзья, обалденно. Пусть остынет. Будем налетать. Это все кушать. Получилось очень вкусно. Аж не тяжело удержаться. Вот такой вот выпуск сегодня получился. Весь день. Меню на весь день. Наш обычный день с поездкой в магазин, с обзором, с покупкой инвентаря. Если нравится такой формат, ставьте лайк, пишите мнение в комментариях, какие бы вы еще рецепты хотели бы от нас увидеть. И до встречи в новом ролике. Всем огромное спасибо за подписку, за то, что посмотрели. Готовьте со вкусом, друзья, это самое главное. И до встречи в новом ролике. Идите кушать!